А я сказал, что я после гриппа, мне нельзя. Доставай, это тебе. Вот. Вот, сегодня будем разговляться. Вот. Спасибо тебе за то, что приехал. Как говорит, пела группа Ума Турман, хорошо, что приехал. Вот. Саша, оставайся с нами. Дело в том, что мы сегодня, кроме всего прочего, подвели итоги нашего конкурса и определили победителя нашего фестиваля, такого малого. И им оказалась замечательная команда, которая играет прекрасную акустику с глубокими текстами. И вообще замечательный коллектив. Я надеюсь, вам они очень понравятся. Это группа Соколовский, друзья, победители нашего конкурса. Давайте похлопаем. Саш, спасибо. Надеюсь, не последний раз. Забирай виски. Наш жидкий диплом. Друзья, очень громко, очень поаплодируйте. Они классные. Добрый вечер. Сергей Григорчук, Валентин Поворозник, Сергей Федоткин, группа Соколовский, город Кировоград. Лирическая тема называется «Ветер дует». Мне показалось на секундочку, что я был там, перебирая хлам. Искал канал, но диктор тупо молчал. И я все понял и ручник до отказа зажал. Теперь куда податься, надо было бы поквитаться. Но помнят пальцы, ритм пульса на запястье. Хоть и не Настя, но все равно кусочек счастья. В рутине помню и себя разбирала запчасти. Куда лететь-то? Мой дельтаплан поломался. Осталось только вниз, а лучше там остался. Чего сорвался, мотивов своих испугался. Кому я нужен, на тебе так и вообще не сдался. Эй, ладно, не парься, на кой тебе этот груз? Вижу где-то, не волнуйся, непременно разминусь. Не разобравшись в себе, стреляем фразами, теряю настоящее, балуюсь пазлами. Ветер дует, жизнь проходит, воспоминания на тоску наводят и не проходят. Ты слышишь, до сих пор не проходят, и эти ноты для тебя походу не доходят. Ветер дует, жизнь проходит, люди не понимают, что на сцене происходит. Зачеркнутые строки хотелось бы прокричать, но вряд ли ты распознаешь, приходится молчать. Если так и есть, но так как ты сказала, то мало плакалась, себе не противостояла. Есть черное и белое, на черном ничего не видно. Обидно, что тебе за это и не стыдно. Ты просто маленькая девочка в теле женщины. Хотелось бы, чтобы это тело не изувечили. Ты меня вряд ли поймешь, я покалеченный. Нет, не снаружи, а внутри ими помеченный. Ты делаешь серьезный вид, глаза горят, на лбу морщинки и проницательный взгляд. Ты всегда поступаешь так, как тебе говорят те, кому ты доверяешь. Прости, но я не примат.
слышишь, до сих пор не проходят. И эти ноты до тебя походу не доходят. Ветер дует, жизнь проходит. Люди не понимают, что на сцене происходит. Зачеркнутые строки хотелось бы прокричать, но вряд ли ты распознаешь, приходится молчать. Ветер дует, жизнь проходит, воспоминания на тоску наводят. И не проходит, и слышишь, до сих пор не проходит. И эти ноты до тебя походу не доходят. Ветер дует, жизнь проходит. Люди не понимают, что на сцене происходит. Зачеркнутые строки хотелось бы прокричать, но вряд ли ты распознаешь, приходится молчать. Спасибо. Сереж, подходите, это самое, примите аплодисменты. Соколовский. Ребятам тоже надо как бы, ну, с чего-то стартовать, правда. Вот, поэтому ваш суперприз за победу в нашем конкурсе. Они классные.